Иван Сергеевич Тургенев. Сказка-притча о серебряной птице и желтой лягушке. Жила-была маленькая зеленая лягушка, нравом призлющая. Сидела она у подножия высокого дерева, в ветвях которого жила красивая и очень добрая птица с длинным хвостом. Однажды лягушка сказала птице: «Желала бы я подняться на дерево и поглядеть, что оттуда сверху видно, да не знаю, как это сделать». Птица отвечала ей: «Я спущу тебе свой хвост, цепляйся за него, я подниму тебя на дерево». И птица, которая была очень добра, опустила свой длинный хвост соседки. Но лягушка, прицепившись к самому красивому перышку, и не думала взбираться наверх. Она принялась тянуть перо, что было мочи. «Эй, что ты там делаешь?» — вскричала птица. «Хочу вырвать перышко из своего хвоста и сделать из него себе украшение», — отвечала лягушка и стала тянуть перышко к себе. «Ну погоди, злодейка!» — рассердилась птица и взвилась в небо, унося лягушку на своем хвосте. «Ки-ки-кекса!» что означает примерно «что там такое? Как это так?» — завопила квакушка, испугавшись не на шутку. «Ты хотел узнать, что сверху видно? Вот и погляди!» Но лягушке было теперь не до того, и она взмолилась: «Смилуйся, отпусти меня на землю!» В это время птица пролетала над болотом и сказала: «Открой рот, ты упадешь в грязь и не расшибешься. Там тебе будет очень хорошо». Лягушка разжала зубы и, плюх, упала в болото. Она и вправду не расшиблась, но болото было таким грязным, а лягушка так струсила, что зеленый стал совсем желтым. И осталась такой на всю жизнь. А серебряная птица полетела к своему дереву и спела чудесную песню восходящему солнцу.